Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю цыпочку на такую тему. Кто постоянно думает о вас и бесится, кого вы тут до бешенства доводите? Давайте узнаем, ни о ком не думайте. Песочек все увидит и покажет сам. Просто загадайте на себя. Я же прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Какое-то чудовище показали. Либо человек в таком чудовищном состоянии, либо сам по себе по душе такое чудовище, да? Не человек, но чудовище. Тут мало того, что бесится, это мужчина, так еще и зубы на вас точит, в вашу сторону. Видите, какие клыки наточил? Это все от обиды. Да, человек на вас очень-очень сильно обижен. Человека, вы этого прекрасно знаете, и этого человека видеть вообще не хотите. Мне идет, что вы этого человека как-то и переиграли, и еще и отвергли. Причем, скорее всего, отвергли в достаточно для него неожиданной и жесткой форме. Может быть, даже как-то вот пришлось вам уходить от этого человека через обман. То есть вы ему там что-то пообещали, что типа я уеду к родителям погостить, но я вернусь. Там типа не переживай, мы будем вместе. Но не вернулись, а везде его заблокировали. Либо человек прям верил в то, что вы никуда от него не денетесь, что без него вы пропадете. Может, он вам об этом рассказывал, но вам постоянно ему говорит, что кому ты нужна, кроме меня, кто тебя еще там возьмет, ты там на себя посмотри, ты такая, сякая, никакая. То есть пытался вас постоянно принижать, унижать и буквально внушал вам, что вы без него вообще не сможете жить, да, что вы вот одна останетесь. Вот. Вы от него ушли и к нему не вернулись. А он прям дни сидел и дни вот так вот пальцы зажимал и считал, либо там где-то рисовал, вычеркивал, что вы обязательно к нему придете, что вы там на колени упадете, что босая сквозь снег и бурю будете его умолять, бежать за ним, падать, вставать, опять бежать, опять умолять. Там будете у него в ногах крутиться, валяться, чтобы вот он вас простил, чтобы он к вам вернулся. Мне вообще идет, что человек достаточно такой деспотичный, агрессивный и такой, знаете, вот как самодур какой-то, с таким огромным великим эго, что все дураки, а он один король. И этот человек, но он пренебрегал вами, вашими интересами, вашими желаниями. Все должно было крутиться вокруг него. То есть себя он считает прям каким-то солнцем, пупом земли, и все должны вокруг него бегать, суетиться, крутиться, еще и на коленях желательно. Вот. Время идет, и ничего не меняется. По характеру он вообще нисколько не изменился. В своих заблуждениях он по-прежнему живет, по-прежнему во всем винит вас и по-прежнему ждет, что вы прибежите, начнете его умолять. Почему он бесится? Потому что вы не приходите, да, потому что вы его не просите назад вернуться, потому что вы его, возможно, обманули. Пришлось, да, не потому что вы такая обманщица, а потому что вам нужно было спасаться от этого человека, бежать, куда глаза глядят. И вот его это очень сильно задевает. У кого-то еще отыграться может, что после того, как вы расстались, у вас прекрасный парень появился, либо у вас там карьера в гору пошла, либо бизнес начал расти, да, и вы теперь прекрасно живете, прекрасно выглядите, ходите счастливая, довольная, там, не знаю, в соцсетях какие-то классные фотографии публикуете, там, с отдыха, с каких-то, может быть, там, мероприятий, и вот он бесится, потому что ему это недоступно, потому что вот то, что он говорил и во что он действительно верил, оказалось неправдой. То есть это он без вас пропадет, а вот вы без него вообще процветать начали. В прямом смысле слова, да, вы процветаете. Задели его самолюбие, буквально там, да, истерзали его самолюбие в клочья. И, конечно, он вам это простить не может. У кого-то еще может отыграться, что мужчина прям погуливал, и вы устали терпеть,
Но, возможно, он какое-то время с какой-то женщиной типа утешался, а потом эта женщина просто прижала ему жало. И вот он понял, что она не вы, что крутить ей не получится. И на вас он злится, почему вы его не остановили, да? Почему вы его не остановили от этой роковой ошибки? Ну, типа, не я виноват, гулящий мужик, а вот она виновата, потому что она меня не остановила. А я теперь страдаю из-за нее, да? Либо всего лишился из-за нее. Кстати, да, мужчина еще мог сделать не только к другой женщине неправильный выбор, но и в принципе в жизни ошибиться. Допустим, да, мужчина мог вложиться во что-то, на чем он не разбогател, а наоборот разорился. А вы ему говорили: не делай, да, не верь тем ребятам, не вкладывай деньги в этот бизнес, да, не стоит тебе вообще этим заниматься. А он там типа отмахивался и говорил: женщина, что ты можешь знать, твое дело это что там, горшки, кухня, борщи, да, вот я ж туда не лезу, и ты не лезь в мои мужские дела. Вот. А все, что вы сказали, оказалось правдой. И сидит он теперь, да, как старуха у разбитого корыта, и слезы глотает, и винит всех, и в том числе больше всего вас. Да? Ну, потому что вы близко были, рядом были. Вот вы у него как крайние оказались. В принципе, вы все разные. Цыпка у нас общая, извините. Хотела карты взять по-быстрому, не получилось. И вот он винит, да, бесится страшно. Он очень много и часто наблюдает за вами, за вашей жизнью. Либо есть кто-то, кто ему про вас, ну, буквально вот докладывает, да, что вы, как вы, с кем вы, что у вас там в жизни поменялось. И каждый раз это как ножом по сердцу информация ложится. У кого-то мужчина действительно мазохист, он может под каким-то левым аккаунтом пастись у вас в соцсетях. И прям, знаете, зубы ломает, когда видит, что вы там красивая, улыбающаяся, счастливая такая, да, на фотографиях. И он такой: блин, как ты посмела, да? Почему не на пороге у меня слезы льешь? Почему ты улыбаешься, да? Прям ненавидит вашу фотографию. И вас в том числе, да, ну потому что жизнь все расставила на свои места. Так. Не, ну он расплачивается за свои глупости, да, вот он как глупый ребенок начудил, как, знаете, помутнение сознания, это, наверное, называется. А теперь вот серпом по причинному месту, да. Расплата за глупость, расплата. Мог бы быть счастлив в семье, мог бы с вами наслаждаться жизнью. Наоборот, бы молиться бегал в храм за то, что такую умную, прекрасную женщину Боженька ему дал, послал в жизни, а он нет, видите, начудил, а теперь расплачивается. Мог бы стать уважаемым человеком, но остался как глупый ребенок. А что ему еще делать? Признавать свои ошибки? Не-не-не, слишком крутая цаца, да, не будет он признавать свои ошибки. Ум, должен быть ум, да, хотя бы задатки ума должны быть, чтобы признать свои ошибки. У него этого нет, поэтому он прям и бесится, и сам из себя выходит, и назад заходит. И это какая-то бесконечная песня, которая еще длится и длится. Я не вижу, чтобы мужчина поумнел. Я не вижу, чтобы мужчина как-то изменился. Все, что он делает, буквально его же и закапывает, да, хоронит. Все его действия. Вот очередность его действий, любых его действий, его к этому ведет. У кого-то еще отыграется, что стал на путь алкоголизма, наверное, или на путь чего-то другого, более опасного, наверное, более вредоносного. Хотя и то зараза. Все зараза, все губит. Ну, кто ему судья, да? Бог ему судья. Все. Вы ни в чем не виноваты. Я это вижу в отсыпке. Вы пытались себя сохранить. Чувство самосохранения является грехом. Все, что вы могли ему дать, вы давали. Любовь, заботу, ласку, помощь. И помощь не только словами, но и действиями. Почему-то мне еще идет, что вы что-то платили за него, либо он на ваши деньги даже мог жить. Ну, а что вы еще должны сделать были? К груди его приложить, что усыновить вы его, что вы должны были сделать? Все, что могли, вы сделали. А все, что с ним случилось, это только лишь его вина. Но вот бесится из-за вас, из-за того, что вы не пропали, а он пропадает. Да. Хочу посмотреть, опасен ли он для вас, будет ли он что-то делать. Нет, не будет. Тут куда-то он загремит. Загремит, причем надолго. Тут и проблемы с документами могут быть, и какие-то, знаете, эти
нехорошее постановление, попадет под какую-то статью, закон, что-то где-то может нарушить. Башня, ему башня идет, понимаете? Ну, по башне что? Тюрьма первая на ум приходит, да? Казенный дом, казенные какие-то харчи. Ну, не знаю, куда-то он попадет, девочки. Куда-то попадет цветочек, как одногодка, да, недолго ему осталось. Я так понимаю, что когда вы с ним встретились, это был тот шанс, который выпросил его род для того, чтобы изменить его судьбу. Но род, конечно, умный и добрый, заботливый, но потомок у них абсолютно глупый и недостойный. Да, представляете, если бы у вас дети с ним были, да, у кого-то, возможно, уже дети, если бы дети с ним росли, да, тоже все бы это видели, впитывали. Возможно, дети бы и не стали, как он, но часть глупости и вот этого безумия, она бы передалась либо как по крови, да, по генетике, либо от того, что дети видели это от рождения и, например, такую модель могли бы на себя принять. Понимаете, тут как бы, да, палка о двух концах. Не жалейте его, потому что жалость – это очень плохое чувство, и из-за жалости очень много людей ошибки совершают. Вы от него освободились, вы живете свою лучшую жизнь, а дальше будет еще лучше, я это вижу. А этот мужчина свой выбор уже сделал. В том, что он такой, он сам виноват. Он мог все изменить. Если бы немножечко прикрутил свой эгоизм, вы женщина добрая, вы бы могли его взять на руки, да, и как-то по жизни понести. Либо благодаря вам он бы научился ходить ногами по земле, а не летать в каких-то странных и извращенных мечтах. Но что случилось, то случилось. Предлагаю вам забыть, и участь у него незавидная, мы с вами уже это на картах увидели. Дальше. Из-за вас бесятся две женщины. Эти две женщины, они, возможно, родственницы, типа две сестры, либо они там мать и дочь. Может быть, они там в какой-то другой комбинации, связки идут, но их двое. Одна из них помоложе явно, другая постарше. Что одна глупая, что другая. Вот знаете, как эти две пробки, да, из-под бутылки пробки. Почему бесятся? Потому что они что-то делают. Они делают. И это очень похоже на какие-то магические действия. Я не люблю такие темы в общих отсыпках, потому что вы все разные. Но очень похоже на магию. Очень похоже. Конечно, еще может отыграться, что они пытаются вас там подставить, оболгать, опорочить вашу честь, лишить вас достоинства, что они пытаются каких-то людей на вас натравить, да, как-то развернуть свои там грехи, проделки на вас перекинуть. Такое тоже может быть. Но у кого-то точно отыграется, что они какие-то магические обряды, ритуалы проводят, либо заказывают через кого-то и с целью вас погубить, с целью вам навредить. И почему они бесятся? Да потому что нет никакого толка того, что они делают. Я так понимаю, что они давно уже этим промышляют. Много времени на это потратили, много вложились материально, физически, эмоционально. То есть у них расходы, у них какие-то сплошные расходы, а расходы не окупаются. Время идет, а ничего не происходит. Наоборот, вы даже как-то лучше выглядеть стали, вы лучше жить стали, вообще цветете и пахнете. А они, наоборот, как будто бы тухнут, как будто бы они увядают. И я так понимаю, что их зло работает против них. Даже если они это не понимают, даже если им кажется, что они правы, да, потому что у каждого своя правда. Но на вас как-то вообще это не влияет. Может, у вас очень сильная энергетика, и вы как-то сразу это все отзеркаливаете, да, все их посылы, все их наветы вы сразу же отзеркаливаете, поэтому на них идет. Потому что у вас очень сильный ангел-хранитель от рождения. Может быть, вас зашептали в свое время, когда вы были ребенком. Тоже могло быть, да? Все, что они делают, против них оборачивается. Я вижу это именно так, и считываю именно так. На них камни с неба падают. А это беды. Беды, которые, как-то сложно укрыться от того, что падает на тебя сверху, да? То есть это нужно искать какое-то укрытие. Опять же, не все укрытие подойдет. Камни и крышу могут пробить. Да, что угодно могут пробить. Да?
Опять же, это громко, это страшно, это максимально неприятно. Также это действует на нервную систему. Давайте посмотрим, чего они добиваются, чего хотят. Нет, давайте лучше посмотрим, зачем они это делают. Да? Истинная причина их действий в вашу сторону. В чем причина их действия в вашу сторону? В чем причина? Башня. Ну, потому что вы крепкая, как башня. Потому что вы честная, потому что вы добрая, вы прямая, вы мудрая. Ага. Не знаю, судьбу, что ли, вашу хотели испортить, украсть, либо за ваш счет свою судьбу хорошо устроить хотели. Не знаю, вы им мешаете, вы им как кость в горле стоите. И, может быть, из-за мужчины какого-то, да, потому что собачкой могут показать мужчину, верного, преданного мужчину. Может быть, ситуация любовного треугольника, либо семейного треугольника. Но вот вы очень мощная, энергетика у вас мощная, аура у вас мощная. И эти люди, они бесятся из-за того, что с вами ничего нельзя поделать. Потому что вы их всегда обыгрываете по змее, вы показываете свою мудрость, и вы их всегда обыгрываете, как на несколько шагов впереди идете. И их метла их же и бьет. Я же сказала, что они увядают. Они увядают. Судьбу хотели вашу. Скорее всего, одна женщина хотела себе вашу судьбу, а другая женщина ей в этом помогает. Запросто такое может быть. Я думаю, что вы понимаете, о ком речь идет, а если не понимаете, то в скорости поймете, да, потому что эти женщины, у них какие-то прям серьезные ухудшения в жизни, и они уже, знаете, не в силах это все держать в себе. Тут может все даже дойти до какого-то открытого противостояния, когда эти люди прям перестанут себя контролировать и начнут там к вам предъявлять претензии, что типа вот у нас неприятности, а это ты все, ведьма, виновата. Понимаете, вот до такого даже, до глупости может дойти. Ну, что есть, то есть. Вы их не трогали, вы им ничем не обязаны, вы не имеете долга перед ними. То, что они к вам полезли, ну так кто им доктор? Не надо было лезть. Живи спокойно, никого не трогай. Тебя никто не тронет, да? Если они делали темную магию в вашу сторону, то защититься от тех бед, которые на них сейчас падают, невозможно, потому что никакая защита на них не сработает. Потому что ты уже омрачил свою ауру, опорочил, да, свою честь и достоинство. Но кто тебе будет помогать? Кто? Светлые высшие силы будут помогать? Не будут. А темным силам как раз-таки наоборот выгодно, чтобы грешники к ним поскорее попадали. То есть, глупость несусветная. Опять же, если это была не магия, но какие-то попытки вам навредить, вас там опозорить, кого-то настроить против вас. Люди же тоже не глупые, люди же тоже начинают понимать, что что-то тут не так, что-то тут не то, да, и люди тоже от них начинают отворачиваться. Либо люди уже вообще в принципе их не воспринимают и шарахаются от них, как от прокаженных. Эти женщины, они опять же, да, как вот этот мужчина, так и эти женщины сами себе это сотворили. Жили бы тихо, мирно, спокойно, да, все бы было нормально. Никто бы ничего не делал, никому бы ничто не прилетало. Были бы они умные, они бы вообще с вами дружили. Потому что с вами дружить это здорово, да, потому что вы всегда и поможете, и подскажете, и поддержите. Вы очень такой добрый, открытый и заботливый человек. Вот кто с вами дружит, те прям очень счастливые люди. Они прям гордятся тем, что дружат. И божники каждый день спасибо говорят за то, что вы есть в их жизни. А вот те, кто пытается с вами враждовать, либо вам вредить, видите, смотрите, и он пытался навредить, и они пытаются навредить. А какой результат? А ужасный результат. Люди сами себя разрушают. Вот и все, да. Так, и еще мне показывают какого-то красивого мужчину. Внешность красивая, а вот внутри там что-то, знаете, прям как холод, пустота. И мужчина вообще мне на вампира какого-то похож. Знаете, вот как сумерки. Красивый, но пустой. Хотя нет, в сумерках вампиры были нормальные, адекватные и любить умели. А здесь прям вообще пустой какой-то. Знаете, почему он бесится? Потому что вы на него внимания не обращаете. Он-то парень хоть куда. Он там пальцами щелкнул, все девчонки сбежались, да? Любую выбирай, любая с ним пойдет. А вы нет. Нет, вы не любая. Вы на красивое лицо не клюете,
да, для вас это не важно, красивое лицо, некрасивое лицо. Вам важно, чтобы у человека была красивая душа, чтобы человек был адекватный, чтобы человек был интересный, чтобы человек был наполненный. Возможно, вы вот почувствовали интуитивно, да, что этот мужчина пустой. И все его попытки за вами там ухаживать, либо как-то вам там подмигивать, как-то пытаться заигрывать с вами, да, они все как будто бы об камень разбиваются. И он такой: блин, да кто она такая, да что она о себе возомнила, да почему она себя так ведет, тоже мне там цаца. А с другой стороны, он постоянно о вас начинает думать. У него видно какой-то супер обостренный инстинкт охотника. И, то есть он любит охотиться на женщин, когда у него все получается, он там типа счастлив и доволен, поматросил эту женщину пару дней и бросил, да, пошел на другую переключился. А тут вы такая неприступная, недоступная попались, да, и он начинает постоянно о вас думать, строить планы, там, придумывать всякие хитрые штуки, как же все-таки пробить вашу оборону, как же все-таки до вас достучаться, как же сделать так, чтобы вы там без памятства влюбились в него и просто вот как это марионетка были в его руках. Прям, знаете, задели, зацепили мужика за живое. Но, честно скажу, он пустой. Давайте еще на картах, конечно, посмотрим. Пустой, конечно, может и наполниться, да. Это плохо, когда какашками наполнен, либо какими-то отходами, отбросами, нечистотами, когда наполнен, это плохо. А вот когда пустой, еще можно чем-то наполнить. Больше мне похоже на красавчика-охотника. Ой, думает, что вы такая хитрющая, что вы специально вот это хвостом виляете, запутать его пытаетесь. Опять цветочек. Да что ж такое? Вы знаете, вот этот его интерес к вам, он уже в какую-то полуне одержимость превращается. Вот тут я бы вам советовала, наверное, поосторожнее быть с этим мужчиной. По метле, скорее всего, какие-то страсти, необузданные страсти, либо ему хочется вас там, не знаю, наказать за то, что вы такая снежная королева, за то, что голову ему заморочили. Лисицей вас видят. А лисица говорит: она такая хитрая лисица, я тебе покажу, да. Вы его перевозбуждаете. Его нервная система настолько перевозбудилась, кипит, что там, знаете, страшно даже рядом находиться, иначе жаром обдаст. Но с другой стороны, это он к вам пристал, не вы к нему приставали, вы вообще к нему никакого интереса не имели. А то, что он там свои эти амбиции холит или лелеет, так это же не ваша проблема. Я бы вам советовала показать этому мужчине, что вы уже в паре, да, что у вас другой человек рядом есть. Может быть, это как-то его немножечко остудит. Все-таки, каким бы он ни был охотником, он, как честь и совесть, да, для него не пустой звук. И, возможно, если вы ему предъявите своего кавалера, своего там, не знаю, парня, мужа, кого угодно, как хотите, так и называйте, вот, он такой скажет: теперь понятно, значит, она женщина уважаемая, это значит, она не крутила мне хвостом, голову не заморачивала, это она просто верная жена, у нее есть мужчина, я такое уважаю, да. И ему будет не обидно, что вы ему не достались, и вам будет спокойно, что он от вас отстанет и больше приставать к вам не будет. Понимаете, нужно усмирить этот охотничий инстинкт у этого мужчины. Он так по жизни не будет по женщинам бегать, будет всю жизнь на женщин охотиться, и его ничего не исправит. Ни жена, ни дети, ни возраст, ни даже какие-то болезни. Ничего его не исправит, так охотником и останется. Здесь именно такой образ жизни. Ему это нравится, он от этого удовольствие получает. Каждому свое, понимаете. Кто-то любит булочки, а кто-то любит конфеты, да? Кто-то фрукты, а кто-то колбасу. Каждому свое, у каждого свой вкус. Вот тут, если вы себя узнали, и за вами какой-то охотник ходит, то, девочки, предъявите мужчину. Тогда он от вас отстанет, и все будет хорошо. А сейчас он бесится, да, потому что вы очень холодная, недоступная, неприступная, а он к такому не привык. Вот поэтому и бесится. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.